О, служивые. Я Один. еще не служив. Один пока что. Срочка? Срочка. Ты в отпуск пришел? Братья, наверное, да? Уже все. Отслужил. Дебельнулся. Братья, говорю? Нет. А похоже. Друзья. А похоже. Хорошие друзья. <свят> Вы, кстати, да, похоже. Ну, реально похоже. Где живете? В Ульяновске. Но... Фала... контракт подписывать? Да. Значит, можно не пытаться, да? Ну, получается. Я понял. А где ты служил? Сначала на космодроме Плесецк. Ух ты ж, ни хрена себе! Это главное разведывательное управление Генерального штаба. Ну, первый государственный испытательный полигон. Ну, конечно, там только ГРУ. Вот, а так, потом мы в Иркутск отправили. Так ты спецура или обслуживал технарь? Младшим специалистом. Ну, спе... специалист, то у тебя какая-то специальность э -э, дефицитная. Электрик, силовых электроагрегатов. Ну, так ты серьезный парень. И тебя не убедили подписать контракт? Как же... Кто с тобой... очень 도... хорошо пытались. Но На не наверное, получили. не очень хорошо. Пытались, хорошо пытались. Я бы тебя обработал, если бы если бы мы были в одном кабинете, ты бы согласился. Ну ладно, объясни мне, а что тебя заставило отказаться от этого? Тебя в пехоту, О... в пехоту мне отправили, что тебе? Ну я и так ну, вот, занимаюсь сборкой бесплотных летательных аппаратов. Но уже как гражданский. Ну, нет, не гражданские на слово собираю. 31-я бригада, 104-я дивизия. А, то есть тебя все-таки уговорили? Нет. Ты, что-то путаешь, ты что-то ты мобилизован? Я, я как ну, я как этот, волонтер часто. Как волонтер сборки летательных аппарата. аппаратов? Я помогаю, я помогаю 31-й бригаде, ну, 104-й дивизии сейчас она называется, вот, с коптерами. Кстати, как ты относишься к тому, что вот у нас вот это вот укрупнение оперативного командования произошло? Как ты считаешь, это положительно повлияло на действия войск? в каком звании? Не каком рядовой? Я. Сержант. Нет, Ефрей. Ну и вообще Ефрейтер. Хотели давать младшего сержанта, но не успел. Не понял. А что собираешь? FPV дроны. FPV-шки? И про прошиваю коптеры, а? FPV-шки? Да, FPV-шки. А... И эти, прошиваю DJI. майки. Хорошая штука. HSS. Хорошая штука. А что ты используешь, кстати говоря, в прошивках? Ты наши какие-то элементную базу дополняешь? Или, или используешь только программное новое? Ну, вообще, это я начал заниматься, когда, в 2023 году еще, ну, в сентябре 23-го где-то так. Меня научил тоже. Так да. ты тоже там волонтеришь да. потихоньку. Но как сказать, сейчас уже нет. Я... Не, У меня сейчас да. проходит практика. Мы собираем пиранье, знаете? Да. А где вот. уже где ты живешь? Ну, в Ульяновске живу. В оба в Ульяновске, да? Да, а да. А да Ну-ка, да. пацаны, оставьте Мы... мне телефон. Я с вами свяжусь. Или Телеграм, как вам удобно я с вами сажусь, можете быть полезными. Я из Белгорода. Я сейчас работаю в военкомате, но я бывший, бывшая мазута, бывший танкист. И что такое, что такое рядом беспилотник с танком, я понимаю хорошо. Напишите mm -hmm. мне сюда, я фоткаю. Mm -hmm. Меня зовут, меня зовут Бондаренко Степан Андреевич, подполковник Бондаренко. Mm -hmm. Ну, я просто пытался продвигать это, когда на срочной службе был. Но не особо захотело начальство командира. Ну да, вот эта вот закостенилась, она присутствует. Ну, ты знаешь, мне, мне кажется, изменения, которые сейчас происходят в Ну, по крайней мере, в плане командования, организации командования, организации связи, они, в принципе, положительны, хотя это очень долго и болезненно. Что ты пишешь, телефон или да. телеграмм? Телеграм. Давай, сейчас я перерисую. Я поки не Ах ти ж Йопересете, а ну ти подумай. М -м -м. Це погано. Це дуже погано. Вони так гарно розповідають, е що якщо б з ними працював якийсь оперативник із е е багаторічним стажем. То він би працював на нас і навіть не знав би про це. Думав би, що допомагає своїм оркам. Але ж ні. Але ж ні. Не вдалося. Втекли, мені здається. Так, друзі мої, шкода, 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 пані Ольга, шкода. Я тільки не зрозумів, воно перемкнулося або втекло або втекли. Так, світло поки що є, але е, трошки блимає, е, тому може зникнути в будь-яку мить. Олексій Алькор, моє вітання. Для вас, друзі, мої нагадування про те, що допомагати воякам ми можемо е, за QR-кодом наступу для ЕГІД. Ці реквізити є в описі е, трансляції, е, найтбот їх залишає, Е, ДНД. Марселя дай генерал. Доважде майор. Доважде майор. <кхи> і, будь ласка, звертайте на них увагу, бо це важливо. Бо це насправді важливо. Я хочу для вас увімкнути пісню і прошу вас не розбігатись. Песня у пани Панасюк. Монасюк. Песня War, War, My Она была написана декілька роков тому, еще до начала полномасштабной войны. И записала я им в студии 23 февраля, э, в этот вечер, э, можете представить, за день до начала войны я записала их в студии.